Можно ли убрать вспышки гнева, прооравшись в лесу или сходив на какую-нибудь расстановку? Давайте подумаем, можно ли убрать газообразование, которое вас мучило всю жизнь, вставив один раз себе в попу трубочку, как жуку. Абсолютно точно можно, но вам или всю жизнь придется ходить с этой трубочкой, просить в попе, и вам не понравится, мне кажется. Вот. Либо вы продолжите портить воздух, или вас порвет от скопившегося напряжения. И психика устроена таким же образом. Тревога рождает много напряжения и ярости. В какой-то момент накапливается уже так, что больше нет места. Психика находит цель снаружи и сливает эту ярость туда. Да? То есть газообразование внутри, а виноват кто-то вовне. Подробнее внизу в посте.